Всем привет! С вами Даша и, как я вам обещала, если вы мне попросите снять видео, а мы в дневнике, если вы помните как его название, он называется Бэзлод, украинская книжка, ну перевод украинский, вот. И э, у меня уже попросила э, одна девочка, ее канал называется Николай, э, по-моему так, вот. И я решила снять такое видео уже на второй день. Я еще хотела его с... вчера снять, когда меня только попросили. Я очень рада, что э, вам понравилось, что я сразу сняла видео. Что, Ну, короче, да. Э, уже 5 лайков по тем видео. Это удивительно. У меня еще так сразу никогда такого не было. Поэтому для меня это немножко странно. Так, ну что ж, давайте же я вам расскажу подробнее об этом дневничке. Итак, он такого бирюзового цвета, нежный бирюзовый цвет. Также сама книга имитирует ткань. Как будто эта ткань какой-то куртки, кофты, без разницы. Но мне кажется, это лен. А также здесь есть такая надпись по-украински «Безла», то есть название дневничка. Если вы можете что вы можете расшифровать, что там находится, потому что автор захотел нас заинтриговать этой, этой книгой тем, что он просто имитация краски закрасил вот здесь э, название самой настоящей книги, которая должна была здесь быть, и решил сделать свою. Если вы можете расшифровать, расшифруйте. Я эту, эту надпись уже расшифровала. Но для того, чтобы вас заинтриговать, лучше попробуйте сами. Я знаю, не очень хорошо видно, но все равно постарайтесь как-то увидеть, что там скрывается за этим большим слоем краски. Также здесь есть еще одна зашифрованная надпись. Она только уже закрашена не краской, а просто черным маркером. Также можете попробовать расшифровать, но ее будет немножко посложнее угадать потому что там такой тоже большой слой фломастера а фломастер черный, поэтому будет сложно итак, то есть все слова, которые написаны черным таким маркером это слова автора, он дописал их просто на книжку также те, которые оранжевые, это слова этой книги и здесь ниже есть сам автор, Кэрри Смит и она пишет э, типа автор Знищу цей Это очень прикольно. Давайте же рассмотрим, что у нас сзади. Вот задняя страница. Здесь какое-то очень большое пятно. Оно такого черного цвета. И здесь как будто все какое-то полепанное. Потому что это же такой дневничок, который нужно уничтожать. И да, я его буду уничтожать по-настоящему. Поэтому Почти никакого креатива, но хоть что-то может быть и будет. Можете почитать, нажав на паузу. А для тех, кому интересно, где я его купила, как я рассказывала в прошлом видео, можете посмотреть, но также есть адрес. Вот. Поэтому. Мне кажется, это будет интересный дневник для тех, кто э, любит покупать не очень дорогие вещи, но также любит креативность, творчество, что-то такого, что-то в этом роде. А также здесь имеется такой корешок, на котором написано Келли Смит и название этой книги Бэдлок. Также я раньше почему-то не замечала такие немного потемнее полоски. Вот, и они прямо идут по этих страницах, даже с этой стороны. Ну а теперь приступим к детальному обзору страниц, но к некоторых, потому что не все они здесь, все страницы, точнее мы не успеем посмотреть просто до да, времени, за то время, которое я хочу снять видео. Да. Ну что ж, приступим. Итак, я вам хочу рассказать, я не буду уже тянуть интригу, потому что может быть некоторым интересно, некоторым нет, что за этими всеми надписями. Вот здесь будет практичное выкрастание электрики. Да, а здесь посильный для стрикнутых струн. Все, я вам сказала. Теперь посмотрим, что есть внутри. Вот. Ну, здесь волны не пассивный на как написано здесь. Вот так вот все идет. Вы можете все это прочитать, тоже нажав на паузу. Вот здесь э, мне нравится, что здесь можно также написать, напиши свой властный стол. Э, то есть, что ты хочешь придумать об этом дневнике В этой книге лучше будет так говорить. И тут также читать целый текст про автора такого. Ну, здесь опять читать, читать. Мне кажется, лучше перейти к... Перейти уже к заданию. Вот они уже подойдут. идут. Здесь также можно это все прочитать. Не знаю, будет хорошо вам видно, что прочитать или нет. Итак. Простите, здесь, здесь. здесь задание, линию попросить что эти кнопки ну то есть оно есть также и книги уничтожь меня ради right вот тоже есть такое здание похожее но я может быть буду делать с вами ну такой разворот не все я с вами буду делать развороты потому что мне кажется это будет очень долго и некоторые я даже сделать не смогу то есть, вы можете читать каждую, каждую страничку, я вам просто буду показывать. Вот это мне очень нравится. Это мне очень нравится, потому что здесь написаны правила, которые нельзя делать. А здесь написано маленький. там, Руши того. Фокусируйся. В принципе, мне кажется, прикольно, что думаешь? Это, я не знаю, это может быть, либо буду делать в школе. Но минус немножко, что здесь, если ты здесь порежешь страницу, оторвешь, пожуешь, помнешь, то вот здесь ты уже задание, мне кажется, делать не сможешь. Также и на этих всех страницах. Это немного жалко. Я думала мне снять, как сделать. Ну, вот это задание, типа локти, отпечатки локтя поставить сюда. Не знаю, мне кажется, надо стремительно поставить, можно нет. А, вот. Здесь тоже прикольное задание. Здесь нужно вклеить всю страницу из пачки и сделать, посыпать бумагой, короче. Здесь также поделать пятнышко. Здесь еще немного странно то, что здесь есть примеры в этой книге. Потому что я не испугалась, мне казалось, что это уже кто-то сделал там, типа ручку с сумки достал, пришел, такой сделал. Но оказалось, что это просто здесь есть такие примеры. Вот это... Ну, ну, вот это я сам точно буду делать. Знаете, когда я думала, что мне здесь делать, я придумала то, почему бы мне просто не взять какао, либо кофе, что-то, и сделать вот если вы здесь прочитаете, то вы поймете, о чем я. Но это как-то немного странно. Вот видите, опять идут уже вот эти примеры, как надо делать. Это немного странно и, не знаю, не очень, если честно. Здесь всякие отпечатки пальцев. Вот задание. Читайте на паузе, если вам интересно. Ну, лично я люблю просто смотреть рисунки и сама угадывать задание. Вот видите, это реально как будто кто-то порисовал. подумайте сами. Не знаю. Следующая страница, она идет. Нужно испачкать эту футболку полностью. То есть, можно разбить яйца, фломастерами что-то нарисовать. Если вы смотрели предыдущие видео, вы видели фото, может видели, может нет. В конце видео там есть, как кто-то разрисовал уже эту футболку. Но здесь должен быть креатив, но все равно. О боже, я не могу сделать такие. Вот, короче, несколько заданий, которые я вам буду показывать просто здесь белая страница. Сейчас я вам покажу. Есть даже некоторые фото пейзажи и еще разных. Вот так будем показывать. Просто, знаете, я не, не все задания читала, поэтому, да, вот вы, вам во не очень хорошо получилось. Зачитать, но я вам просто буду это все показывать, потому что я задания не все прочитала, не до конца. Поэтому, да, будет немножко неинтересно, но все равно я как-то постараюсь исправить все это. И когда я буду делать разворот, вам будет намного интереснее, чем сейчас. Ну, в общем, такие всякие фото и развороты. Вот такой один. А сейчас, может быть, давайте приступим к какому-то из этих разворочков попробуем сделать. Ну что ж, приступим. Итак, я выбрала, что я буду делать. Вот что я выбрала такое, такой разворот. Итак, начнем. Будем сгибать эту страницу. Мне кажется, вот что здесь, оно ничего не будет. Немножко страшно, потому что я переживаю за все эти остальные страницы. Да, мне кажется, что маловато. Еще маловато. Вот так конкретно уже. Если у вас есть такая же та же книга, вы можете сделать, можете с... понялся что-то нет ой, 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 не получается это понять Видите, даже самое простое задание я не могу сделать нормально потому что я не умею меть я не могу выполнять может быть это надо немного даже порвать короче, вот. Та-дам! Мое творение. Скажите, правда не похоже на эту страницу? Ну и уж. Еще уж еще ничего не сделано. Как сказано в задании, берем какой-то порошок. Так, макаем палец. И если вы знаете, что это такое, напишите мне в комментариях. Угадайте. Не нужно провести, но у меня, как видите, не очень получается на лобкоте. А нет. Та-дам! Скажите, красиво получается? У на что-то похоже. Это какой-то вот ну, тут очень палец, не шершавый. Ну а сейчас я сделаю и покажу, что получилось. И тогда, да. <laughs> я не знаю, у меня нормально получилось или нет, но вы можете тоже попробовать сделать. Это немножко тяжело и палец очень сильно не терся. Но также не забудьте угадать, из чего же, чем же я вот это все делаю. Если вы угадаете, то я буду снимать продолжение. Точнее, буду снимать развороты отгадку а, такую, напишите, пробуйте угадать, и если угадаете, напишите в комментариях. А где же еще? Ну вот, короче, какое у меня получилось задание. Я надеюсь, что вам понравился, понравилось, точнее, это видео, и также понравился тот разворот, который мы с вами сделали. Я знаю, на данный момент было мало, но и все равно э, в остальных видео, если вы угадаете, то будет побольше, побольше всяких разворотов, потому что в этом видео был и обзор, и один разворот. Ну а так, с вами была Даша, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, если вам понравилось это видео, а также пишите мне комментарии. Ладно, всем пока!